Уронила луна из ручек, так рассеяна до сих пор. Веер самых розовых тучек на морской голубой ковер. Наклонилась, достать мечтая, серебристой тонкой рукой. Но напрасно, он уплывает, уносимый быстрой водой. Я б достать его взялся, смело. Луна, я бы прыгнул в поток. Если б ты спуститься хотела или подняться к тебе я мог. Оу.